Всем привет! С вами Роман и UA, Наш канал в ютубе Что, хочу вам показать Новый лайфхак Тем, что мы пользуемся кожен раз на рыбалках Той, кто Не мая кораблика Там не разрешают На лодках за, заплывать Вот, такая ракета у нас Ракета Хотя, совровая Дешево и сердито. Потому что, ну, есть много нюансов. Допустим, за рыбалку потерять их 3-4 штуки, то оборвался, то поломался. Ну, дорого, сильно выходит. А так 50 с чем-то гривен. Да, но есть проблема у него. Вот тут оно, вот этот шплинт, он вылетает постоянно. О, так что сегодня сделаем лайфхак, для того, чтобы хоть как-то наші рибалки зробити не такими дорогими. і у кого нема настільки грошей, як він показує під досики. так посмотришь, хлопці їздять от як молодці А так берем дешево. Сами дорабатываем. То, що я люблю, допустим, робити сам. Даже если покупать комплектующие, а потом сам робити. Тому що, ну мені так нравится. є конечно, багато монтажей, що ж. Уже сделаны монтажи. Так, где наша штучка? У Жорика попросим одну штучку. Опа! У нашего Жорика собаки. Вот такая штучечка. Так что попробуем сейчас. Не попробуем, а сделаем. А на следующей рыбалке проверим, ну, работает это или нет. Ну, я говорю, проблема только вот в этом была. То есть, так все вроде бы работает, а вот это четвертый заброс, и вот это уже начинает вылетать, оно ушко отходит. Так что, сейчас сделаем, что нам надо. Плоскогубцы такие. Шила типа, у меня отвертка уже одна уработана, она как шила служит вместо шила. Ну и проволока. Такая. Не, не, не это как его, как это? Не стальная, а мягкая, чтобы была. Ну, чтобы можно было заработать. Вот. Так что берем. Берем жорика прибамбасик. Представляем. Представляем. Берем. А, молоток, ребята. Вот это дал копать. А куда же его делать? Ай, мать его. Молоточек там мы забыли. Вот он такой. Так. Представляем. Так, я Тихо. Оп. Она добра выскакивает. Тут главное вот эта пружиночка. Бачите, вот она. Чтобы она не улетела никуда. И желательно, Колеби-бьете тут есть с одной стороны, оно э, с такой как не резьбой, а с этим под, как под посадку специально Бейте там, где ее нету, чтобы сразу выходило наружу этим, потому что тяжело вытаскивать. Ведь я тут поспешил, не посмотрел. перед перед я работал, то я по посмотрел, бачите. Щас сломаємо, буде все добре, що тебе не виходить? пошла, як діти в школу? Оп. Всё. То есть я просто поспешил. Вот бачите, тут такая не резьба, а есть такой о, о, вот, рифленочка. То есть бить, чтобы оно сразу выскакивала. Посмотрел. Так, аккуратненько, чтобы не выскочила. -а, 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 а, пружинка, но она не выскочила. Что, берем пласки и отрезаем. Не, сначала загинаем его. вот такой гачок. Можно чуть-чуть, чтобы он полукруглый был, чтобы оно заходило. Оп, вот так. Такий гайчочек. И его. Я сразу пытался делать типа в размер, мерил, не надо. Лучше больше отрезал. Откусы больше. А потом лишнее убрал все. Все, берем на место стань. І заводимо в відверстє, не в дирку, в відверстя. Бачите, воно отак полукругом так буде здесь працювати. Беремо, закриваємо і загинаємо з цієї сторони. Оп! Вот так загнули. Бачите? А берите берете и откусываете. Оп. Вот такая штука получилась. И працює, гляньте, как. Оп. И супер. Все супер. И вот с 55 гривен получается, я думаю, потому что в интернете я смотрел, аналогичный, такие же самые стоят, от 300 гривен а у нас 55 гривен только доработана я думаю что она ну прослужит потому что я ж скажу что в любом случае мы кормимся все кормятся и ракеты а вот допустим вот я же говорю, минималки я покупал там вот эти с помбы там 150 гривен ну вот представьте а оно или нить оборвалась или ну что-то пошло не так обычно вот тут у них я жерю тут у них проблема всегда у вот те которые с широким ломается вот тут. Вот этот шплинт, он постоянно выскакивает у них. Так что я ж кажу, что мы вот сделали, надеюсь, поедем на рыбалку, опробуем, а вы пользуйтесь этим лайфхаком. И заходите к нам на канал, смотрите видосики, ставьте лайки, подписывайтесь, делитесь этим видео. Был у нас такой Санька Критик Мы запустили там видосик, он нас откритиковал, мы вроде бы исправились по его критике и пропал где-то. Мы ждем ТБ Саня на канале. Так что гляньте, как она работает. Отменно. чи як там оно. оп глянь, Так, красотулечка. Так что пользуйтесь таким лайхаком. Только оставьте хоть мне ще пару штук, а то вы сейчас село ламанетесь в магазины. позабираете все эти, все ракеты. Бачите, красота. Всем мира, добра, не хвоста, ни чешуи, гарных рыбалок. Сейчас, конечно, погода у нас. Вчера было лето, весна. Сегодня зима, минус 0, о, минус 7, там уже что-то что передавали. Так что, кто любит зимнюю рыбалку, хлопцы, Збирайтесь бежать сегодня на рыбалку. Ну, а мы подождем, подождем, подождем. Мы не любим зимнюю. Может, не то, что не любим, а... Пытался, что-то покупал и жерлица это, но так к этому я и не дошел. Вот такие процессы. Так что, всем мира добра. Я думаю, что скоро побачимся на рыбальце попробуем наш лайфхак и надеюсь он будет працювать так что пользуйтесь